Вечерний звон. Шуточное стихотворение. Однажды вечером я отдыхал спокойно от бесконечной суеты дневной. Хотелось время провести достойное, наедине оставшись с тишиной. Я развалился в кресле безмятежно и размышлял с карандашом в руке. Огонь свечи шептал о чем-то нежно. Вдруг странный шум возник на потолке. Подняв глаза, увидел я источник того, что мне мешало отдыхать. В углу какой-то серенький комочек жужжал неистово, пытаясь убежать. Там паучок, небритый мужичонка, бедняжки-мухи выкрутил ручонки. Она случайно в паутину угодила и, отбиваясь, что из силы голосила. Беда неотвратимо приближалась, но, видно, муха не напрасно трепыхалась. На крик о помощи комарик отозвался. Внезапно рядом громкий писк его раздался. На паука он смело налетает, из ножен сабельку кривую вынимает, слетает с плеч паучья голова. А что же муха? Или дышит, но жива. Едва успела на ноги подняться, в любви спаситель начал объясняться и говорит красавице-девице, что им необходимо пожениться. Не знал он, что профессия ее собой являет вольное житие. Не в первый раз она играет эту роль, сердца наивные съедая, словно моль. Смущение и растерянность играет, на предложение согласием отвечает. Пора мешаться, я сказал себе, и след оставить в краткой их судьбе. Тихонечко газету поднимаю, лежащую на краешке стола. В окно молодоженов провожаю, пусть веселятся у фонарного столба. А в доме снова тишина звенит, на звездных лучиках мелодии играя. Дрожащий свет в моем окне горит, я этой музыки до полночи внимаю.